Welcome to Demolition Range! Шутка. Сегодня мы на полигоне пристреливаем пушку. Пробуем стрелять по бутылке, потому что в мишени она куда-то летит не туда, куда надо вообще. Заряжаем и стреляем. Хуй, ничего не понятно. Последний выстрел сделаем ближе, чтобы хоть как-то понимать. Правее ушла еще дальше, чем первый раз. Странно. Я даже стрелять в свою сторону не буду. Пока что, да. Это была бутылка? Да, слава богу. Аллаху Акбар! Теперь осталось выставить по высоте, потому что бутылку мы явно прострелили. Вот дырочка. Ну, это хороший знак. Осталось по высоте пристреляться. У него получилось с 30 патронов хотя бы раз попасть по бутылке. Красавчик. Бимба. Осталось по высоте пристреляться, потом отстреляться по мишени 50 метров, и типа все должно получиться. И пока я... Или ты пока снаряжаешь, я делаю... Аллаху Акбар! Женя, давай быстрее, давай следующий магазин. Может, хоть кто-то по бутылке попадет. Красота! Так я в бутылку прицелился. Ну, красава! Ай. Снова в попадание! Получилось? 2 выстрела, 2 попадания, чувак. Ну, значит, я косоглазая хуйня. Молодец, наконец-то. Еще один. Все, магазин ампутируй. Все. Идем отмечать Серегины промахи. Показываю свои выстрелы. Сейчас Серега добежит и будет снимать этот фейл. Вот это мои боевые победы. Раз, два, три. Десятка и 2 девятки. А вот это... Зато кучно. Зато кучно. Ну, кучнее, чем у меня по расстоянию отрыва. Но зато... Ну, короче, что-то среднеквадратичное Но получилось. прилетает оно в центр, поэтому по высоте... На самом-то деле, Женя тоже вроде как стрелял 3 раза от бедра. Может, это и они попали, а может, я вообще не попал никуда. Типа гейская стрельба, самая точная стрельба в мире. Ну, сейчас мы еще, кстати, по металлическим... Я на самом-то деле стрелял на дальнюю мишень, та, которая в конце стоит. Да. Поэтому реально тут еще надо разобраться, кто из нас точнее стреляет. А если мы вот так попробуем куда-то сюда въебать? Будет неплохо, если бы мы хоть раз сюда попадем и посмотреть, какие повреждения на 50 метрах 22 ЛР делает. А если звука металлического выстрела не будет, значит я попал в дюрочку от выстрела, либо дюрочку, которая там есть. Короче, кто последний добежал до ствола, тот стреляет. Ты же сказал, кто последний. Черт. Гейская стрельба. Попал, да? Не, показалось. Ну, дзынькнуло же. Да не, ну что ты взял? Ну, попал же. Да попал. Охуеть. Ой. Так, вот наша железяка. Я не вижу, где... Ага, вот они. 1, 2 и 3 попадания. Тебе металл туда нести? Ты по металлу ебанешь? Да, давай, пожалуй. Серега любит, когда я бегаю. Я с предохранителя снял, да? Нет?